Максим Борисюк, 12-й батальйон Дуже... територіальної оборони Києва. Дуже приємно. дякую, що прийшли. Отже, я пам'ятаю, в червні ми з вами спілкувалися перед відправкою на фронт. Тоді були певні проблеми з забезпеченням. Все таке. і Потім Потім ми ще з вами в прямому ефірі общалися по так. телефону. А на даний момент нічого не змінилось. Ситуація тільки усугубилася. Я знаю, що батальйон територіальної оборони Києва достатньо серйозно постраждав. Багато хлопців загинули, звідти під Луганськом ви стояли, коли ми з вами спілкувалися. Да. Чотири дні тому була інформація, що Дмитрівці здається знаходиться. Да, батальйон. Зібрали батальйон, і за очередним сценарієм, як і 32-й, 72-й, тільки батальйон забрали, його розбили. Тому що на даний момент це сім або восім батальйонів по одному і той ж сценарію розбиваються то есть ті типа ступати, батальйон собрался, його накривають кривають градами ураганами. Розкажіть тут від початку, як коли ви туди приїхали, там в червні, і як це відбувалося, ви кажете, що є певний сценарій, як розбивається батальйон? От як ви пересувалися в історію 12-го батальйону? Як ви я, Скажімо так, ми не можемо повністю всього батальйону розповісти, Ми можемо тільки адільних род, тому що б. Часть батальона она постоянно оставалась на месте дислокации, а роты передвигались по блокпостам. Последние блокпосты – это наш Красный Яр а, и Веселая Горка. Ну, это, самые такие. Это, в, это возле счастья, как раз перед металлистом. Uh -huh. а, скажем так, первый наш погибший на совести комбата 100% потому что нас отправили на необустроенное место, где не было ни блиндажей, и когда мы просили, чтобы нам дали эскаваторы, ну в той земле просто вырыть невозможно лопатой. Это было проигнорировано. Через два дня мы попали под град, 7 и 1 двухсотый. То есть… Навпаки, семеро было вбито и вы, да? И... Нет, один только 200 и семь трехсот раненых. Uh -huh. Uh -huh. А, то же самое у нас случилось в Красном Яру, когда волонтеры передали каски, было на складе 100 касок, а у нас на складе в батальоне есть, но батальон находится далеко в ТУ, а у нас их нету, у некоторых солдат не было, за счет чего тоже пострадали солдаты. И вся помощь, которая приходит от волонтеров, если она приходит напрямую в батальон, мы ее практически не видим, потому что она исчезает загадочным образом. Ну, можно только догадываться, куда. То есть, допомога вы маете на увазе от волонтеров? А, основная часть помощи идет от волонтеров, и слава Богу, что они привозят, начали привозить напрямую. От медикаментов, до палаток генераторов, потому что в свое время мы были лишены, на 7 дней нас оставили. Мы за свои деньги покупали котлы, какие-то бочки, чтобы где-то хранить воду и готовить. Я уже не говорю о тяжелом вооружении, которое нам на передовую не дается. Зато в штабе оно стояло, подпирало, ну, зенитные установки подбира... просто подпирали провода кабеля от генераторов. Тобто в штабі антитерористичної операції там. Ні, в нашому 12 батальйоні. Тобто у вас на якому моменті відбувається от, ну, от неможливість контакту? Керівництво з вами не контактує а, і робить все по-своєму? Скажімо так, коли нас бомбили, у нас був 300-й 300-й несколько трехсотых, как я говорю, семь трехсотых и один двухсотый, комбат проехал мимо и даже не зашел. Он в течение двух недель просто игнорировал, даже не узнал, ребята, как вы, какие есть проблемы. То же самое, когда я просил, я получил обезболивающее, нам выдают по одному тюбику на человека. Я как стрелок санитар просил у него обезболивающее. Ну, то есть я каждый день систематически всем, кто приезжал, там начиная от ротного это, давал заявку, мне надо на использованное обезболивающее, как бы, чтобы мне возместить, чтобы я солдатам мог раздать. И плюс, когда у нас проезжали ну, к нам через веселую горку очень много везли гражданских. Было такое, что мы оказывали помощь, то есть то же самое обезболивали этим обезболивающим. Но ну, у нас и свои есть, которые нам предоставили волонтерам и тоже. Но ну, вот попросил комбата, на что было самое интересное, может он оговорился, но вот эта фраза как-то она, а зачем ты обкалывал типа гражданских? А ну вы не, могли, не, не мали допомогать а, Ну, цивильным. это же предназначено, в принципе, для военных. Но самое интересное этого препарата, одной ампулы, то, что выдают, не хватает на ранение, потому что минимальная доза это две ампулы. И, честно, если бы не вот волонтеры, которые передают СЕОКС, и медикаменты и прочее, было бы очень тяжело. Но на боевых богданах ездить, у нас нет техники. Нам Кличко именно на наш роту, на наш взвод передавал КАМАЗ. Если вы знаете, было такое, что он там КАМАЗ на 12-й батальон, но он до нас не дошел, потому что комбат его поставил на приход, оформил все и передал неизвестно кому. В итоге у нас была одна газелька, которую под последним минометным обстрелом, когда мы ехали за 300-м, она сгорела. Что на данный момент э, с техникой, ну, после того, как 12 разбили, там вообще вся техника погорела. Но доказать теперь что-либо, это очень проблемно. Как призвище вашего комбата? Микита. Как? Микита. Микита – это прозвище? Да. А имя? Чесно, ми навіть не знаємо, тому що ми так, що ми вот так людям. Ми вважаємо, що у нас комбата нету. А звідки він? Тобто, я так розумію, що Это Київ. Київ. з Києва, а, да. Ну ви як доброволець пішли? Так, ну, да, ми дванадцятий батальйон. Без батальйон територіальної оборони це добровольці. Звідки комбат? Він з якоїсь військової частини чи він теж доброволець? Я так розумію, він теж мобілізований. Мобилизованные, да? Да. Самая большая проблема, что очень много боевых офицеров, которые, ну, пускай в возрасте, но они с опытом. Их почему-то не берут. Они даже сами просятся, их не берут. Зато продвигают людей без опыта. И, извините, когда у нас офицеры, некоторые с лейтенанта уже до капитана за три месяца, то как-то это непонятно. За что? Скажите, за этот час, вот, майже три месяца, три месяца, Близько трьох Уже місяців батальйон пробув чотири місяці, так? Чотири да. місяці батальйон територіальної оборони Києва пробув у зоні антитерористичної операції. Чи знаєте, ви чи є якась офіційна інформація, які втрати? Скільки людей загинуло, скільки людей поранено за цей час? Ну, пораненим я точно не можу сказати, но... але як на той момент, коли я ще потрапив в госпіталь, мені була было... наспевна. Прямо... Ну, за где-то недели полторы только 28 человек было официально то, что нас передали. А некоторые же люди, допустим, получают ранение, но ну, легкое, они же не идут в госпиталь. Что с вами стало? Расскажите, когда это было, как а, это стало? Расскажу коротко. Получил контузию, ехали по 300 забирать пораненных. Ну, и как у них есть у сепаратистов любимое дело, это обстреливать медиков в медицинскую таблетку. С чего начался обстрел? Только выехала таблетка, значит, они открывают по блокпосту огонь и по нам. Ну, чуть-чуть не доехали. Не, мы потом забрали трехсотого, но попали под обстрел минометный, как бы... Посреди поля, грубо говоря, прятались. Это было? Это под металлистом. Под металлистом? Да. Угу. Ну, чуть-чуть привожливо є таке. І вас перевезли сюди в Київ, в госпіталь? Ой, у мене довгий путь був. Спочатку в щастя, потім в воєнний госпіталь, потім в Харків, а з Харкова на Київ, а з Києва на Ерпінь. І от ви, наскільки я знаю, в п'ятницю виписалися, так? Да? Так, да, мене в п'ятницю виписали. Зараз у мене 30-дневний реабілітаційний відпуск. А потім вас будуть направляти назад? Чи як я надіюсь да Тобто не потім не будуть, а уже відправляють через 30 днів? Я там буду зі своїми хлопцями. Але я так розумію, я і в медіа зустрічала під час розмов з вами. Є серйозні скарги на комбата. На вашу ну, Есть людей. не только, там много офицеров, на которых действительно есть карги, почему никто этим не занимается. И, в принципе, на высшее руководство тоже, потому что передают, передают какую-то технику, но она не доходит. То же самое с амуницией совсем. И вы меня извините, но как можно на Богдане сражаться против градов ураганов? У них танки, у нас Богданы. Это смешно. Тобто важку техніку у вас є? немає? Ну, наскільки я знаю, її не було у нас. То весь цей час, до весь моменту, поки там там стоїли. Це час не було. Але тим не менше, ваш батальйон спрямовують от в гарячі точки, під Луганськ, там, де обстріли не більше. Ну, ми стояли саме на передовій лінії. Біля Луганську. Так, да, возле самого Луганська. Ну, тоді ми з вами тоді дзвонимо. А, так, да, то найше, основне парові. Взводов стоит охраняет, а остальные непонятно где и что и как. Охраняет заднюю территорию. Mm -hmm. То есть основная масса, грубо говоря, это 150 человек, которые действительно воюют на передовой. А когда мы поедем, ну я лично заезжал в штаб, посмотрел, когда мы живем в землянках, которые вырыли, ну в условиях таких хороших, у них стоит кондиционер, телевизор, микроволновка, то есть mm -hmm. себе ни в чем не нуждаются. А на передову, вибачте, до нас це не доходить. Скажіть, от ну, систематично не, до вас не доїжджає техніка, все це. Хто відповідає? Комбат відповідає за розподіл, чи є якась людина, ви а, питали цю людину, де все? Де із, КАМАЗ? А, сказали, віддали тому, кому потрібно. Ага, тобто, то есть у нас одна газелька, яка є е, їде. і ми договорювалися лично. Но получается, у нас как бы ее на нашем жаргоне отжали. То есть предназначалось нам, но извините, комбат посчитал, что на газельке можно полностью все сделать. И КАМАЗ куда-то передали, вы не знаете куда? А, передали в другое подразделение, где техники довольно-таки много. Угу. Почему так происходит? А я не знаю, почему на передовой он не нужен, а в ТО он нужнее. Тобто його в тил передали? Да, так, скажіть, от ви кажете, що ви там зверталися, скаржилися на керівництво батальйону, так А, Чи ви зверталися там до того ж кличка, який передавав, КАМАЗ, чи в якісь... понимаєте, Ми зараз во всі двері і в міністерство, але ну, почему ці двері всі закриваються. Я даже в госпіталі підходив я просто фамілію не пам'ятаю, як по... воно. Сейчас попытаюсь вспомнить. подполковник по громадскостью как-то общение с громадскостью. Я ему дал, передал все это, но информацию, но почему-то дальше никто не пошел. То же самое мы писали в президенту от организации, если я не ошибаюсь, Повернуться в Сири или как-то так. Повернуться в Сири. Повернуться в да. Письмо президенту ответа тоже нету. То есть мы обращались к богатым людям, потому что, честно говоря, обидно. Почему миллиардеры, миллионеры не вкладывают в это дело ни копейки, а бабушка отдает последнее? Потому что, ну, извините, сейчас война держится именно не на нашем правительстве, а на наших солдатах и на людях, которые помогают. Только благодаря им мы стоим. И мы будем стоять. Даже, ну как говорим, мы смеемся с, бомб... а, с ракеткой против Урагана. А что делать? Тобто ви хочете повернутися після цієї відпустки, я так розумію, але за відпустку ви хочете якимось чином вплинути на я зміну б... керівництва чи на те, щоб вони не робили речі, Конечно, ми просто називаємо є війна тут інформаційна, а там є війна проти ворога. Ось тут інформаційну ми проти своїх же, можна сказати внутрішніх ворогів збираємося продовжувати. Тому що, якщо ви знаєте, у нас... Все солдаты, которые сейчас и в Киеве, и в госпитале, все пытаются и интервью давать, но их правда не пускают в эфир. Ну, до нас, вы и знаете, пятый канал. Нас можно пятый канал, так же сама Павали просила, когда она приезжала концерт делать, ну не на камеру попросил о помощи, но почему-то как бы она обещала, что попытается по крайней мере и отзвонится, но вот уже три недели звонка нету. Где сейчас 12 батальон находится? Вы знаете, мне самому этот интересный вопрос, потому что даже в военкомате мне толком не смогли ответить. То -то? Ну, мне аж, я сегодня должен, ну, написал рапорт на отпуск, и меня в военкомате отправили в центральный военком, потому что, ну, как бы, надо же как-то куда-то передать эти документы, а они даже не знают куда. Тобто, куди він передисоціюся, я на даний момент не можу сказати, тому що зв'язку з моїми ребятами нету. Я звоню чотири но... ну, не... дні тому він стояв під Дмитрівкою. Тоді були повідомлення про те, що знову був обстріляний батальйон територіальної брано 4, 4 вересня. Було так було таке повідомлення велике кількість погибших і ранених в результаті сьогоднішнього обстрілу з системами смерть міста дислокації бойців батальйону в населеному пункті Дмитровка в зоні АТО. То кількість не повідомляється, але в 2.30 ночі сьогодні. І дислокація була обстріляна системами смерті, которые просто виживають все і унічтожають. Тобто, от від того часу, від 4 вересня, ви не не можете зв'язатися з бітям. Мені говорили, що ми переїжджаємо. Я зв'язувався з нашими ребятами, потому що ми коли в госпіталі знаходимося, ми намагаємося отследить де хто, щоб ну в случаї можна допомогти, навіть елементарно проведать, подбодрить. Несмотря на то, что мы в госпитале, мы все держимся вместе. Но если раньше был батальон, это семья, то сейчас АТО это семья. И не важно, с какого ты батальона. Мы все вместе общаемся, узнаем новости с передовой, и точно так же пытаемся ну, как-то повлиять на ситуацию изнутри. Когда вы восстание спілкувалися, в каком состоянии сейчас батальон? То есть все это продолжается, у них нет техники, их обстреливают. А последнее то, что я слышал, это непонятные приказы. Половина хочет уехать домой, а половина хочет вообще перевестись в Айдар. Айдар? Да, потому Чому в Айдар? что, извините, Айдар... батальоне в основном мы стоим и с неба ждем ракету. То есть в Айдаре там больше налагоджена, я так понимаю, коммуникация между руководством и бойцами. Там больше доверяют руководству, и если куда-то отправляют, то это... Все-таки да, там более как-то налажено, и возможно там больше просто боевых офицеров. У нас в батальоне есть, можно их по пальцам перечислить, но ребята, за которыми пойдут и в огонь и воду. То же саме. Ну, їх мало. Ну, Тайдарівці теж спілкувалися десь тиждень тому в госпіталі, тут в Київському. Кажуть, що дуже багато людей до них хочуть потрапити, але, на жаль, вони не можуть забезпечити зброєю. Важко, важка техніка, яка у них є, як вони пояснюють мало, Да. Насчет того, извините, ну як можна добити важку зброю, якщо ви охороняєте периметр? Это раз. А второе, как можно, даже элементарно без укреплений, потому что нет эскаваторов, они так и не доехали, как мы еще тогда ехали первый раз в зону АТО, они что-то не доехали и не доезжают. А без укрепления, без блиндажей сейчас ну, на передовой делать нечего. А так как у нас там в лучшем случае в многих местах просто окопы, без накрытия, без ничего, потому что даже инженерные войска боятся туда ехать, туда там уже стреляют. Но это же ненормально. А грады – это очень страшная вещь, а ураган и смерть еще страшнее. Хотя миномет тоже по-своему. всего, сколько сейчас людей в батальоне? Знаете, вы не знаете? Я знаю, что сейчас идет набор очень большой, и должна прийти тяжелая техника. Ну, если 10 БТР это является тяжелой техникой, то, честно говоря, мне это смешно. Ну, а у вас до этого момента вообще было, я так понимаю. я понимаю, но ну, вы знаете, а лучше вместо 10 БТРов пускай дали бы, я не знаю, каких-то 10 более мобильных машин, Но БТР на самом деле для них это сейчас лакомый кусочек, потому что БТР уничтожается очень легко. У них вооружение в десятки раз лучше нашего. И у них более сферы, ну, новое. И БТР это не показатель. 12-й батальон территориальной обороны. Вас отправляют на какие-то певные задания, или они могут быть любыми? Вы в основном рассказываете про охрану, про блокпосты. Мы изначально делались как блокпост. То есть мы должны были быть блокпосты. Вообще изначально территориальная оборона предназначалась для стратегично важных охраны объектов города Киева. Но так как мы там, мы были просто на охране блокпостов и нас прикомандировали на охрану определенных объектов. То есть это охрана периметра. Ну, на самом деле мы чуть-чуть занимались не тем, чем нам учили. Но слава богу, таки довольно успешно мы это делаем. Uh -huh. uh, скажіть, от якщо ну, ви збираєтесь туди повертатися в будь-якому разі, чи це буде залежати від успіху, чи зможете ви якимось чином повпливати на зміну керівництва, на зміну політики керівництва батальйону, чи ви можете відправитись там в інший батальйон, який вам? Uh, я по-любому хочу повернутися до своїм ребятам. А в какие, ну, а куда это уже будет? Ну, так. нет, к своим ребятам, в свою роту. Вот вы сказали на початку, что это какая-то системное уничтожение добровольческих батальонов, да, та, вот таким Донбасс, я так понимаю, там а, На самом деле не только добровольческие, точно так же страдают и кадровые войска. И мы не можем понять, почему. Это, ну, такое ощущение, что сливают просто украинскую армию. А, элементарно, когда мы уже начали наши войска заходить в Уганск. Почему-то все приостановилось. Вместо того, чтобы дать тяжелую технику и просто сделать одним фронтом контрнаступление, войска отвели, после чего очень хорошо ну, их разбили градами. Это же не только 30-й, 11-й, 72-й, 24-й, 25-й, 80-ка эти по одному и тому же сценарию. Их отводят, собирают в кучу, типа как для... И их разбивают в этот же день, ну, в эту же ночь. То есть, как объяснить? Вместо того, чтобы наступать, потому что у градов есть ограниченный радиус действия. То есть, они на дальнюю дистанцию бьют, а минимально, если я не ошибаюсь, 10-12 километров. То есть, если постоянно наступать, Грады не будут. А на стрелковое оружие, извините, они боятся выходить. Потому что, ну... Тут вам дают наказ отходить, и как раз выходит, что вы в меже в да. работы Градов. точно так же, как решили разделить Донецк и Луганск. В итоге, получается, люди оказались по их же вине в котле. Как можно разделить, если спереди с российской стороны стреляют, из двух сторон, с Донецка и с Луганска, а тут вместо захода маленький перешек. Они сделали легенькую контратаку и с четырех сторон уничтожили. Эта дивизия уничтожена, насколько я помню. То есть мы не понимаем этих приказов. А что в данный момент творится, мы просто не можем понять, и зачем это делается. Если бы еще месяц назад-полтора дали команду контрнаступление. На данный момент мы больше чем уверены. С маленькой поддержкой авиации же нету. Если была бы авиация, уже давно все закончилось, и мы бы стояли сейчас, сохраняли границу. А вместо этого мы понесли тоже большие потери, потеряли много технику и отдвинулись назад. Які ваші відчуття? Тобто це ця от антитерористична операція зараз є, вона в таких рамках є. Наскільки довго це буде продовжуватися, з того, що ви бачили? Чи якось є видимість того, що це закінчиться? Це політична гра з нашої точки зрення, як би, а у нас другого путі немає. Якщо не ми, то хто? Ми все одно підемо туди. потому что за нами наши семьи, наши родные и те даже люди, которые живут в Уганске, Донецке, которые просили, мальчики, помогите нам, когда уже это все закончится. На жаль, это все не закінчується. Дякую, Максим, что пришли до нас в гости.